хотим понять, что стоит за этим заявлением. 50 дней было раньше, и 24 часа было, и 100 дней было. Мы все это проходили и действительно хотим, хотим понять, чем движим президент Соединенных Штатов. Ясно, что он находится под огромным, я бы сказал, неприличным давлением Европейского Союза и нынешнего руководства НАТО, которые бесцеремонно підтримують вимоги Зеленського, продовжать накачувати його современно. Ого, а що ж сталося з цією мордою? Чому Тримтиш Лавров Невже і справді злякалися чергових дедлайнів від Трампа? По секрету скажу, що так злякалися. Бо після того як американський президент дав 50 днів на те, що Путін уклав угоду щодо України, на Гебельс ТВ наказали активніше погрожувати і США и, соответственно, нам. А эти методички не просто так заявляются. Поэтому мы должны очень четко понимать, что мы должны нести ответ на удар по Америке. Банку, или как она там называется, надо снести с лица земли. Все политическое руководство Украины является законной целью. Все мосты должны быть уничтожены. За эти 50 дней мы должны устроить ад на территории Украины. Но я считаю, не надо ждать момент, когда они передадут. Я считаю, что к моменту, когда Соединенные Штаты захотят грузить апельсины бочками, графиня, изменившись лицом, должна в пруду. Мне кажется, что раз вот там дается 50 дней, то давайте эти 50 дней потратим правильно. Щоб к моменту окончания 50 дней ни железных дорог, ні портов, ні ни електростанцій, нічого вообще не було б, бы, нічого не функціонувало, коллапс был би. Бы. Тож у росіян тепер нові цілі, так званої СВО: максимально бомбити українську енергоінфраструктуру і центри прийняття рішень. Вони сподіваються, що за ці 50 днів Україна капітулює. От в ці 50 днів. Что мы можем сделать для того, чтобы склонить Украину заключить мирное соглашение на условиях, которые отвечают целям, принципам и задачам специальной военной операции? Это массированные удары по критической инфраструктуре Украины. Еще раз подчеркиваю, что в первую очередь это объекты электрогенерации.